СМИРа продолжает свою работу. У нас сегодня в гостях женщины-активистки, которые вчера были в посольстве Российской Федерации, встретились с послом России Михаилом Шургалиным. Я представлю наших гостей. Это Лариса Тарба, ветеран Отечественной войны народа Абхазии, Наира Амалыя, член партии АКСНы, и журналист Изида Чаня. Слово предоставим вам. Кто хочет первый, пожалуйста. Наира, Лариса. Да, если можно, микрофоны, да. Спасибо за предоставленную возможность донести до народа больную тему, которая сегодня муссируется и обсуждается в народе. Еще хочу выразить благодарность послу Российской Федерации Михаилу Шургалину за то, что встреча состоялась, и она прошла в дружественной обстановке, где мы могли проговорить все моменты, которые нас беспокоили, не только нас, но и весь наш народ. А мы можем говорить от лица народа, потому что мы часто общаемся и знаем. Встречались мы буквально 2 часа, общались и нашли точки соприкосновения, и также мы поняли, в чем вообще, почти поняли, в чем проблема. Спасибо Шургалину за то, что он нам дал ориентир, он нам непроизвольно или произвольно, не знаю, как это сказать, но подсказал, откуда это все идет. Мы ему объяснили, что земля АКСНы не продается, не отчуждается. И самое главное, что мы донесли до посла России в Абхазии, что настроение нашего народа совсем не такое, как он себе представляет. Наира Амалыя начала этот разговор с Конституции, с тех базовых вопросов, которые сейчас волнуют наш народ. Я начала с того, что часто общаюсь с ветеранами, с народом, а это так оно и есть, и мнение ветеранов я могла сказать. Я сегодня могу с точностью сказать, что 80-90% ветеранов против продажи недвижимости и отчуждения. Я ему объяснила, что в 2 словах, что и во время Великой Отечественной войны, и во время нашей войны 92-93 годов с нами наш народ отстаивал, был на войне, значит, Великой Отечественной войны, наши абхазцы погибали. Здесь, когда у нас война была, рядом с нами, с ветеранами, бок о бок, у нас воевали и погибали наши российские братья. Они здесь захоронены, то есть вся земля, пропитанная кровью наших ребят, не продается. Так же, как и они тоже не продадут ни 1 сантиметра их земли. Я поняла из всей встречи то, что договор подписан. Он открыто нам сказал, что подробнее потом Наира вам скажет. Он подробно сказал и дал понять, и назвал, что президент, премьер-министр и Совет Безопасности, он с ними говорит, и они подписали документ и согласны с этим документом. Но по их словам народ просто обсуждает, но не против подписания этого договора. Мы ему донесли, что с народом надо общаться для того, чтобы знать, что знает народ. И вот мы от народа к вам пришли и сказали, что будут возмущения. Народ в основной своей массе против отчуждения. У нашего правительства, я тут ставлю то, что душа болит, нашего правительства, нашего руководства есть более важные вопросы, которые для народа надо решить. Мы сегодня сохраняем эту землю, хотим сохранить, не продать, и чтим память погибших, они отдали свои жизни. Когда у нас есть энергетика, границы, а самое важное, и так далее, да? А самое важное для решения вопроса для руководства – это мы сохраняем, а для кого мы в будущем его сохраним. У нас молодежь сегодня и младшего, и старшего возраста тоже
наркомания – это то, что мы сегодня в первую очередь должны решить. Мы для чего сохраним эту землю, если наши ребята, принимая психотропные вещества, принимая наркотики, сегодня гибнут на дорогах и занимаются, губят себя. И потому я буду кратко. Да, давайте конкретно о встрече. И конкретно скажу о встрече, сказать, что он дал нам ориентир, он нам сказал, что я отменить соглашение не имею права и не смогу, но я доведу до Владимира Владимировича Путина и для руководства Российской Федерации мнение народа, большинства, и как бы все зависит от решения парламента. Вот так он и сказал. Ваш парламент как решит, так и будет. Решение парламента должно исходить из того, из интересов народа. Потом каждый депутат, я думаю, может быть, это мое наставление, может, оно правильно или неправильно, сами судите, пусть поедет в свой избирательный округ, пусть встретится со своими избирателями, каждый из них, пусть поймет, что его избиратели хотят, только потом голосует за это соглашение. Я считаю, лично я, и все, с кем я общалась, что это соглашение надо отозвать. Мы так ему и сказали. Мы сегодня пришли, чтобы вы отозвали это соглашение. Оно не должно быть ратифицировано, оно не должно быть камнем для того, чтобы народ взбунтовался. Оно так и будет. Мы передали ему настроение нашего народа. Он понял, он поблагодарил, и мы в дружественной вот такой вот атмосфере расстались. Я уверена, что он не знал всего этого, то, что до него донесли, и он это передаст. Но он задумался, и я думаю, что он мудрый человек. Это посол Российской Федерации. Мы должны его уважать, и уважаем. И я думаю, что должны есть. Все, я думаю, на этом. Спасибо за внимание. Спасибо. Вот так вот, да? Микрофон. Я хочу закончить. Секунду, микрофона. Можно снять, да? Хорошо. Да, с диктофоном тоже, конечно. Я не знаю, как я из журналисток попала в активистки, но каким-то образом это произошло. Я не буду пересказывать встречу с послом, я думаю, что это сделает успешно Наира, а я подведу итоги данной встречи, на которую, собственно говоря, мы пошли для того, чтобы сообщить послу, что большая часть общественности Абхазии категорически против отчуждения Пицунды и отчуждения собственности абхазской. Посол нам дал ясно понять, что мнение общественности, в общем-то, его не интересует, что его главная ставка и что его главный ориентир на парламент. Парламент он назвал лакмусовой бумажкой, если кто-то читал вчерашнюю информацию, вы, наверное, это заметили, лакмусовой бумажкой для Российской Федерации, которая по тому, как пройдет голосование по проекту закона о ратификации соглашения, будет судить о дальнейших проектах, которые Россия намерена реализовать в Абхазии. Он говорил о 2 десятках проектов, но назвал конкретно только 2. Он назвал железнодорожный проект и проект аэропорта. И вопрос о Пицунской даче он напрямую увязал с вопросами, которые должны также быть приняты в парламенте. Это вопросы, связанные с землей и связанные с недвижимостью. Что я еще хотела бы сказать? Да, он подчеркнул, что поэтому Пицунский вопрос является для них знаковым. Но по итогам встречи я все-таки вынуждена констатировать, что посол не оставил пространства ни для каких наших иллюзий, связанных с тем, что вот это как бы это вот не правительство России, не высшее руководство России, а вот какие-то олигархи, я не знаю, олигархи или не олигархи, конкретно он не констатировал, но он сказал, что это интерес высшего руководства России. Он аргументировал желание России получить Пицунскую дачу в собственность
тем, что, на мой взгляд, очень малоубедительный аргумент, тем, что Путин желает проводить встречи на Пицунской даче, но не как на территории Абхазии, а как на территории Российской Федерации. Так, я даже процитирую. Это прямая цитата: «Путину нужна Пицунда», сказал посол. Так, это я сказала. Да, и я хотела бы отметить, что в речи посла присутствовали элементы самого откровенного шантажа. Он несколько раз подчеркнул, что, вернее, спросил наши отношения, как мы будем реагировать на то, что если в результате того, что мы не подпишем, наш парламент не ратифицирует соглашение, ФСО России покинет Пицунду. Потом он сказал о российской военной базе, которую тоже могут покинуть российские войска. И он дал понять, что и инвестиционные проекты, которые запланированы, опять же повторю, что он назвал только 2 проекта, аэропорт и железная дорога, не будут реализованы, если парламент не примет проект закона о ратификации, а соответственно не примет законы, связанные с недвижимостью, с продажей недвижимости иностранцам и земли. Вот как бы вполне возможно, что вот я много более не так, как вот Наира и Лариса восприняла данную встречу, но, на мой взгляд, акценты посла были достаточно красноречивыми, и в противоречие интервью, которое он давал РИА Новости, он даже намекнул, но опять же это было в форме вопроса. Он спросил, а как вы прореагируете, если вы перестанете получать пенсии российские. Ну, вот такой вот был у нас разговор. Между тем, я считаю, что разговор был все равно полезен. Во-первых, мы донесли свою позицию до посла. Во-вторых, он все-таки понимает, что мнение общественности и мнение нынешней власти, они разнятся. Вот. И в-третьих, как бы это уже, собственно, мое мнение, я не считаю, что в данной ситуации мы должны апеллировать к послу Российской Федерации. У нас есть президент, который должен защищать интересы нашей страны и нашего народа. А президент России, он, конечно, будет защищать интересы своей страны и своего народа. Все, спасибо. Спасибо. Наира, вы хотите добавить? Микрофоны чуть-чуть. Да, добавлю. Встреча прошла в очень хорошей обстановке, несмотря на то, что были какие-то резкие рассуждения, резкие немножечко всплески-выплески. Вот. Там немножечко кто-то друг друга не понял, там низ немножко вспылило наше. Вот. Ну, для начала, как бы это было нормально, потому что людям надо притереться друг к другу, чтобы понять. Потом мы говорили с послом, который умеет общаться и подбрасывать разного рода информацию. И мне кажется, он и прощупать нас хотел так аккуратненько, о чем мы думаем. Когда он говорил о военной базе 7-й, он не имел в виду, что базу Россия оттуда уберет. Конечно, не уберет. Понимать же надо это тоже все. Это было как бы прощупывание почвы. А если это у вас не будет, а если то не будет, а если мы так. То есть он просто, мне кажется, хотел показать, что Россия играет, если не самую главную роль, но ключевую роль теперь уже в современной истории нашей Абхазии. Вот. Мы коснулись разных вопросов, разных. Мы ему объяснили со своей точки зрения. Я просто дополню к тому, что они говорили, наши девочки. Вот. Когда мы говорили о Пицунской даче, речь зашла о финансировании. То есть причина этого договора была в том, что финансировать
вот в таком виде, как сегодня подписано соглашение. Вообще, кстати, соглашение 1994 года за подписью Гагулия считается неверным. То есть это соглашение давно уже как бы потеряло свою значимость, но оно не существует. Утратило силу, да, попросту говоря. И когда мы вот к этому вопросу, мы все-таки об этом же говорили, за этим туда шли, донесли чаяния, желания наших людей, народа, опасения, страхи. А вот если вместо Путина со временем придет такой, как Ельцин, или такой, как Сталин. Ну, вы знаете, со всех сторон мы обсудили этот вопрос, и он терпеливо перед 4 женщинами отвечал на все вопросы. Мне его было даже жалко где-то. Я надеюсь, что у него опыт общения с женским коллективом тоже есть, и он справился благополучно с этим. Мы все разные, с разным мнением, с разным подходом. Для меня лично главное – это цель не потерять абхазские земли. Вот я в углу угла ставлю именно эту цель. А кто, что и как скажет, меня вообще мало интересует. То есть финансирование дачи вот в том виде, в котором есть, то есть они хотят отремонтировать вот эти вот здания, невозможно. Счетная палата сочла, что она не может финансировать эту дачу вот в таком виде. Им для этого нужно соглашение и перенести в собственность эти небольшие здания. Ну, большие и небольшие здания. Мы объяснили, что есть другие пути, есть соглашение, которое выше этого соглашения, межгосударственные договора, что это имеет большую силу, и что деньги можно переправить, там, финансировать этим путем. Есть другой путь, инвестпрограммы. Мы понимаем, что строительные подряды тут захотят и у нас, может быть, и потому у некоторых есть интерес Писюнгу не отдать и так далее. Ну, в общем, у народа один интерес – сохранить земли для будущих поколений. Чтобы мы не совершили эту ошибку, мы все это донесли. Чтобы потом у нас не было, я даже пример привела, Китая и Гонконга. Почему Китай не может до сих пор завладеть Гонконгом? Потому что это была английская колония, и англичане строили. Сегодня они могут триллионные фунтов стерлингов там запросить, и одна из богатых стран Китая не сможет это выкупить или не может решить эту проблему. Тогда кто мы, абхазы, то есть Абхазия, да, маленькая страна, мы не принижаем себя, но экономика гораздо меньше, денег у нас, естественно, гораздо меньше. Может быть, будущие поколения придут гении, они сумеют это все по-другому выстроить, но мы хотим это сохранить именно для будущих поколений. Не для себя, не для каких политических партий, оппозиции, власти и так далее. По поводу власти мы объяснили, что у него недостоверная информация. Насколько мы понимаем, в его действиях это прослеживается. Он говорил о том, что вот Аслан Георгиевич Бжаня, именно он попросил встретиться с нами. Я говорю, ну, спасибо ему, но вообще-то он должен нам сказать спасибо, потому что мы пришли вот этот вот накал снять, чтобы у нас не было столкновений в государстве. Ведь и на той и этой стороне наши братья и сестры стоят. Не нужно нам это в Абхазии. Там Чингачгук, сын оленя очередной, придет с флагом бить, убивать. Нам это не нужно. Давайте мы, абхазы, все-таки научимся не только воевать, танцевать и петь за столом, а еще и юридически грамотно, правильно составлять документы. Для этого у нас есть юристы, с которыми мы консультируемся. Если мы не юристы, мы прекрасно понимаем вот этот документ, вот я с собой ношу, я ему даже показала, в каком виде он у нас. Вот это просто доказательство того, что соглашение было скрыто на полгода. И наша реакция на сегодняшний день именно этим оправдана. Прежде чем выносить судьбоносные вопросы, президент, любой страны должен обсуждать это с общественностью. Тем более в нашем маленьком обществе, когда доносятся разного рода слухи. Посол говорил о том, что разве вам аэропорт не нужен, разве вам железная дорога не нужна? Да как не нужно? И нужен нам аэропорт. Это счастье, если у нас будет аэропорт. Но мы хотим, чтобы самолетик, который увеличивает скорость на вот этой вот площадке, вот этой земле, эта земля осталась за нами. Любой инвестор вложит сюда деньги,
и инвестор просчитает выгоду и будет иметь эту выгоду. Но вместе с тем в эти соглашения войдут те люди, мы же знаем, как это происходит, они будут включать туда свои компании, фирмы, своих людей, своих родственников, для того, чтобы прибыль они тоже получали. То есть вот там олигархи приедут, и местный олигархат у нас будет вот как бы вот взращиваться там в дальнейшем. И вот это вот богатые и бедные слои населения в Абхазии, они будут еще больше расслаиваться. Нам это не нужно. Вот все это, мы даже до жрецов дошли, до абхазских. То есть в Пицунда рядом есть место силы. Мы объяснили ему, и он очень заинтересовался, кто такие жрецы, что это такое место силы. Он и это не знает. Вы понимаете, человек, который мало информирован, он может как-то так реагировать, но в то же время, немного друг друга провоцируя, вот это тоже было, вот перекрестный такой допрос-разговор в нашем общении, с Изидой это было, с Нисфой это было. Мы лучше поняли друг друга, и я думаю, что он очень хорошо понял. Я ему признательна, глубоко признательна, говорю ему огромное спасибо, что он нас принял. И вот то, что он указал как лакмусовая бумажка Пицунда, я считаю, для оппозиции, для всего народа, это подсказка. И он говорил о том, что еще есть какие-то, то ли 16, то ли 19 пунктов, которые после вот этой лакмусовой бумажки примут свой правовой ход. То есть это, мы говорили и про АИБГу, мы говорили о том, что если границы, значит, Россия под указом президента Путина и так далее пытается сохранить свои границы, что это подсудное дело, уголовное дело. Почему? У нас тоже есть эти же законы, у нас это не работает. В 2019 году Рауль Лоло, будучи в оппозиции, и вся оппозиция принимала закон, тогда они, играючи в политику против Хаджимба, приняли закон о том, что любое, значит, упоминание в средствах массовой информации о продаже абхазских земель, то, что, значит, с нашей конституцией вступает в конфликт, то есть любой человек, который выступит за отчуждение абхазских земель, должен быть осужден. То есть это уголовно наказуемое деяние от 10 до 15 лет. Я сказала послу, сегодня 15 человек выступило уже сторонников власти, которые, в принципе, нарушают закон. Но у нас не работает на сегодняшний день, прокуратура могла бы заняться этим делом, но, к сожалению, все молчат. Ну, вот такое у нас общество. В криве, в кость мы все объяснили, все, что у нас происходит. Мы никому личных каких-то неприязней не испытывали. Что касается абхазской земли, наше желание сохранить для будущих потомков, для будущих поколений эту землю. Мы не хотим, чтобы наша власть, оппозиция или партии, или политики допускали подобную ошибку, что потом невозможно было исправить. Поэтому были и примеры. Демаркация границы у нас не подвергается. Мы ему объяснили от Аильги до Рицы, кто-то там желает, олигарх приобрести, вошел во вкус. Но почему в России это невозможно с Крымом или там Камчаткой, но в Абхазии это стало возможным? У нас разные восприятия территориальные. То есть Россия огромная, это полконтинента. У нас маленькая земля, и наш этнос может сохраниться только на этой территории. И Владимир Владимирович Путин не раз говорил о том, о нашей истории, о сохранении нашего этноса и так далее. Наш народ, мы ему сказали, поверил ему. И первыми шли голосовать, вперед Чечни проголосовали, то есть те, которые имеют российское гражданство, проголосовали за Путина. Наш народ любит Владимира Владимировича Путина. Попробуйте какой-нибудь бабушке на лавочке про него что-то плохо сказать. Палкой побьет, скалкой. Правильно же? Правильно. Мы говорили все, что есть. Вот не надо, чтобы народ наш потерял веру в этого человека. Наш народ на Путина смотрит как защитника, спасителя нашего народа. И давайте не будем портить эти отношения. Давайте, если наши политики не могут правильно составить соглашение, которое не устраивает абхазскую сторону, тогда надо менять. Тогда надо создавать комиссию юристов. Туда войдут наши, наши, не наши, все наши. Оппозиционные юристы, там, оппозиционные с разных сторон.
Пускай входят, пускай решают, пускай мирным путем это разрешится. Мы сегодня уже составили новое письмо на имя Аслана Георгиевича Бжаня. Вот мы по стране пустим вот эти вот подписи с просьбой, ну тут требуем, написали наши сторонники, решили, что надо требовать. Ну, я скажу, просим Аслана Георгиевича Бжаня отозвать из Народного собрания проект закона о ратификации соглашения о передаче в собственность Российской Федерации объекта на территории Республики Абхазия и порядке его использования, как не соответствующие Конституции Республики Абхазия, нарушающие законы нашей страны, право абхазского этноса и всех граждан Республики Абхазия. Вот здесь заложен весь интерес нашего народа. Без территории, без земель Абхазия не будет существовать, и народ не будет существовать. Кто-то думает, ага, 180 гектаров, 6 гектаров земли и 2,5 километра акватория моря, это ничего особо не значит. Значит, каждый президент потом будет приходить и решать, как будто это его родовое имение, или там отец ему завещал, значит, продавать, раз и сегодня российской стороне продают, да. Именно вот эти здания, не о земле там говорят, речь идет. Но давайте разберемся, какими правами будут обладать владельцы этих объектов. Там совершенно, там правовой беспредел заложен. Нам молодые юристы говорят, кто подписал с нашей стороны этот договор, это практически это... Они не любят наш народ, так говорят наши юристы. Поэтому давайте все это мирно разрешим, закончим эту проблему. Мы пришли туда для того, чтобы сообщить послу Российской Федерации, представителю Владимира Владимировича Путина на нашей территории, потому что, обойдя его, мы не можем написать письмо Путину. Это считалось бы неправильно, некрасиво, ни по-абхазски, ни по-русски, ни по какому. В общем, мы это не сделали. Сначала мы сообщили ему об этом. И он нас принял, понял. Я думаю, многое то, что он не знал, он от нас узнал. Мы ему донесли все ваши мысли, которые были. То есть за 2 часа, которые мы там были, то есть мы не выпрашивали это время, он нас не отпускал. Это уже Изида стала говорить, а пора бы уже домой, потому что пить, там выйти хочется. И так далее. Мы и в Опаску его пригласили, потому что если он хочет больше знать, мы готовы ему рассказать. И вообще мы сказали, зовите нас, мы мониторим ситуацию. Мы в Фейсбуке, во всех соцсетях, журналисты, зовите нас, если вам нужна любая информация. Но испортить российско-абхазские отношения мы не позволим никому. Временным бизнес-политикам и так далее и тому подобное. Я думаю, я донесла все мысли. Если есть вопросы, я готова ответить. Спасибо, коллеги. Есть вопросы? Если нет, тогда поблагодарим наших гостей. Спасибо, что вы пришли, рассказали так подробно о вчерашней встрече. Всего вам доброго и до новых встреч. Спасибо. Спасибо.